выкладывает в интернет, понял, блядь? На полном серьезе говорю. А почему? Потому что я в твоих видосах вообще не буду сниматься. Стыдно? Я не буду Я сниматься. отпишусь, чтобы тебе стало Пока ты мне 999, бабки понял, блядь? начнешь платить. У нас его типа опытный работник стал. Короче. Вот камера вот здесь. Тут все забилось в хлам. Ну, он типа умеет ремонтировать, вы же знаете, да? Ладно, хоть печку снял здесь с Мерседеса. А не на месте горелку перебрал. Все, шорты хватит, почистил, да. На месте надо ставить. Ну-ка, дай посмотрим сетку. Не видно. Но она там есть. Свечка. Кто не знал? Узнаете его? Бог автоном, Да-да-да. коммуняка. Коммуняк, всяко-всяко.
Вань, я тебе принес один комплект. Надо его вскрыть, посмотреть, что там. YouTube-звезда будешь, да? YouTube-звезда. Вот можешь сразу принести. Тебе надо, ты принеси. Да. Раскомандовался здесь. Насос я тебе, кстати, принес уже новый. Насос новый зачем? Просто так он лежал здесь, и я тебе его принес. А если нет, то вентилятор. Вань, что там? Непорядок, чистота. Ну, если Ваня отвернулся от камеры, значит камера повернется к Ване. Он неудобно так для камеры. Серьезный. Юрист, наверное. Вообще-то экономист-менеджер. Да ладно. А зачем автономки чинишь тогда? Жизнь так Не, ну повернулась. так-то у меня тоже экономика управления на предприятии. Экономика, бухучет, управление на предприятии. Диплом. У тебя прям бухучет здесь хороший. Да. Прям по специальности. Бабки считать. Не, ну вы заметили, да, у него сегодня прогресс, он печку снял. Не на месте все ее разбирал, как на Мерседесе Вита. На месте тяжело было бы снять, да и идти в один. Если постараться, можно было, конечно. Нет, смотрите-ка, Ваня все-таки заметил, что он не поставил резинку, да? Что делал? Чистил, что ли? Да. Чистил печку, да? Чистую печку, да, чистую. Вот зачем машину можно наладить? Ужас. Полчаса Ваня уже печку наладил. Сколько надо? Замучились, будете смотреть. Там, блядь, 20 минут можно вырезать смело сразу, когда Ваня там, блядь, прокладку ебал. Вы не спутали. А ты такой доверчивый. Так точно надо было делать? Блядь, прям так надо, давай. Ебать. Идите-ка нахер отсюда, камеру оставьте, болите, блядь. Сука. Вань, ну ты комментируй, что ты делаешь. Крутится, все понятно. блядь. Сейчас я закручиваю свечку. Ключом на 17. Причем на 17. Я ее подтягиваю с небольшим усилием. Сильно затянул и полсантиметра назад. Вот сейчас, Теперь Вань, сними взял. перчатки, когда с проводами с тонкими работаешь, блин. Нет, неправильно. Теперь взял блок управления. Хочу его ставить на место, а он, А он, не лезет. сука, что-то не дается.
Оп, поставил. Теперь надо иметь Что-то фишку. пошло не так. Ну вот попытка номер 2. Воткнули фишку. Посвистели. Посмеялись. Закручиваем винтик крестовой отверткой. Нет, у нас плоская. Вот я же сказал, сними Плоская же перчатки. отвертка, поэтому. Новый пультик. Видел, да, сколько он стоит? Нет? 1950. А такого нет, что ли? Нет, А зачем тебе таких такого? давно У него уже было, таких блин. нет. А разница какая? Нет никакой. Ну, все тогда. Человек думает, что видишь, на другом режиме она не работает. Вот это сейчас было смешно. Ну, значит, потом все. Чтобы в режимах во всех работал. Да. Вань, давай-ка не косячь больше. Тут только с питанием осталось накосячить и все. Плюс-минус Ща перепутать. задымило, А ты ее здесь блядь. запускать будешь, да? Наверное, да? А провод? Пошел бы до машины, запустил бы там. На машине, да. Там надо